Дорогие друзья, на связи с вами Инна Худик, город Ейск. Я хочу поделиться с вами еще одним классным результатом, который я получаю с нашими замечательными продуктами от корпорации Success Together. Это Success Petrovitine и Success Decavitin Radioprotector. Ехала в поезде. Через купе со мной ехала девушка с очаровательными двумя малышками. Но одна из малышек прям очень сильно кашляла. Она просто задыхалась. У меня с собой были наши продукты замечательные. Я подошла к девушке и предложила попробовать Decavitin Radioprotector. Малышка прям сразу скушала капсулку, запила водой. И через 10 минут ребенок абсолютно спокойно уснул и спал, примерно минут 30-40. Это вообще чудеса. И вы знаете, я провела в поезде свой собственный эксперимент. Очень долго, наверное, уже лет 7, я не могла прочитать расписание в поезде. Я пошла его читать специально. И, о чудо, я его прочитала, причем практически совершенно спокойно, свободно. Очень хорошо улучшилось зрение с нашими продуктами. Заказывайте наши продукты, кушайте наши продукты, потому что они прошли клинические испытания. Они рекомендованы Министерством здравоохранения. Они занесены в международный кластер всех врачей. Это крутые, новейшие технологии.